запуск. Куда он запустил? Так это легко. Он запустил вообще куда-то в бездну. Погоди. Давай. Ну, туда вот, да, вот, туда вот. Сейчас. Давай. Ой. Да куда по голке-то? Это где? Ауч! Давай. Он запустил его туда. Вон туда. Так. Мне мама звонит. Алло, мам. Да, все хорошо, мам. Да, я говорю, вот это. Вот играю с другом. Мам. Егор, наверх не залазь. О! Снимай. Да, на детской площадке. Ой! Извинись, пока...